Не скажу, что ожидала снова тебя услышать. Я тоже. Но прежде чем умру, хотел сказать, что ты не права. Я не ненавижу тебя. Да, я произнесла заклинание, чтобы изменить твою внешность. Я выгляжу как я. Тогда получилось. Я думал, ты предпочтешь смотреть на вкусное личико Лэндона. Останусь Хоп. Надо сказать твоему подсознанию, что такое личное пространство. Никто тебя не спасет. Видимо, мы все же напарники. Я так не говорю. Но ты спасла мою жизнь. Все благодарят за то, что имеют. Как ты понимаешь, чего тебе не хватает? Что? Если уж кто-то может понять твое одиночество, так это я. Skin and bone. Hello, welcome home. По крайней мере, я могу насладиться последними 10 минутами моей жизни. Что ж, если хочешь поговорить, я послушаю, сколько выдержу. Looking for a better place. Something's on my mind. Always in my headspace. But I know someday I'll make. Хватит вести себя как стерва. Стоило тебе прыгнуть в яму вместо девушки. Вместе. Это ваша драма. Так тяжело за нею следить. Я, по-моему, завидую тебе, Хоп. Потому что ты такая же ненормальная, как я. Но твои друзья все равно тебя любят. Может быть реальным, если достаточно сильно верить. С Рождеством, Хоп. С Рождеством, Кларк.